29 октября на автодороге одесса мелитополь ЗОС произошло дорожно-транспортное происшествие. Водитель автомобиля АК вышел на встречную полосу при обгоне, где допустил столкновение, столкновение с водителем автомобиля ВАЗ-2105. После чего автомобиль ВАЗ-2105 вышел на встречную автомобилю ДАВ. В результате чего четыре человека погибла и два пострадала.

на автомобиле дав я двигался с города Южный, пустой, в сторону Николаева. Где-то через 15 километров после Коблева я догнал автомобиль Таврию, двиг... Таврию Аку, ехала передо мной. Ну, видел, как-то она неадекватно себя вела, то он ускорял движение, то медленнее ехал. Ну, я не пытался его обгонять, потому что, ну, как-то не получалось. Потом он оторвался что уже через время после нечаянного, нечаянного этот чапаевки, чапаевки. После чапаевки опять я его настиг. Смотрю, он начал пытаться обгонять автомобиль грузовой небольшой. Именно в тот момент, когда ехала навстречу уже какая-то встречная машина, судя, ну тогда уже было темновато, просто видно было свет фар. Я понял, что он не успеет, предприняла меры к остановке автомобиля. В этот момент АК врезалась в этот автомобиль, как оказалось, Жигули. Жигули взлетает и буквально в смысле слова ⁇ летящий крышей на меня ⁇ врезался в мой автомобиль. Я остановился. АК, вон лежит она в квете, разбитая, вылезла. По-моему, четыре человека, водитель, голова немного разбитая, кровь была. Бабушка, девушка лет 25. Еще кто-то я просто не обратил внимания. Жигули полностью разорвала на несколько частей крыша. Так и находится сейчас на Дафе. На крыше видно части людей. Увидели сначала два тела, вызвали ГАИ, скорую помощь, ну, инспектора ГАИ, увидели еще два тела в траве. Одно в траве лежало, а одно еще в части машины.